трудись над хитрой вакциной, в книге-справочнике не лезь, существует здесь медициной неизученная болезнь. Если парень, сидя в палатке, грустновато, не сгоряча говорит, заболел я Арктикой, то к нему не зовут врача. Заболел я Арктикой, это значит, Арктика сердце взяла и неласковым голосом ветра человека к себе позвала. Значит, где бы ты теперь ни странствовал, на пороге любой весны будешь бредить полярными трассами, будешь видеть снежные сны. Ну а что в ней, скажите, особого в этой путанице ледяной? Реки теплые, горы высокие, обошли ее стороной. Обошли, обделили, обидели. Только это все не беда, если б вы хоть однажды увидели угловатую царственность льда. Если б вы хоть однажды поняли долгожданного солнца приход, если б легкие вы наполнили звонким воздухом этих широт. Если б вы изведали счастье и величие дружбы земной, вы б, конечно, тогда, вручаясь я, повторили бы вместе со мной. Повторили, одни украдкою, а другие в голос крича. Заболел я Арктикой, не зовите ко мне врача.